Добрый день, дорогие друзья, я Костерин Сергей. Приветствую вас на своем канале и очень рад вот такому общению с вами. О чем сегодня мы с вами порассуждаем? Что я вам расскажу? Став христианином, я как бы окунулся в христианство. Бог меня, отправил на обучение пятидесятникам. Я принял крещение водное. И когда я принял водное крещение, ко мне подошел пастырь и сказал: ну а теперь проси у Бога крещение Духом Святым. Ну, я уже знал, что это такое. Это знамением является то, что у тебя появляется другое наречие, совершенно другой язык, который сам собой у тебя появляется. Я не имел об этом, конечно, какого-то определенного понятия, как это делается. Но тем не менее, да, я пришел домой, стал перед зеркалом, говорю: Господи, ну вот, надо, говорят, получить крещение Духом Святым. Я не знаю, как это все делается, конечно. Мне как-то странно, что я взрослый, 30-летний мужик, вдруг что-то начну говорить совершенно на незнакомом мне языке. Я говорю, я изучал в школе немецкий язык, в институте маленьком, но я, может, 10 слов каких-то еще и помню, но это все мои познания иностранных языков. Но, тем не менее, я обращаюсь к тебе, к Богу, и говорю: хорошо, Господь, ты дай это наречие, дай этот язык, если это действительно надо. Наверное, для меня это как определенное такое знамение, что, скажем, близости с Богом. И я стал так просить у Бога. Я, ходил по комнате, обращался к Богу, пытался его всячески убедить. Я говорил: Господь, мне же некому больше пойти, это ж только ты можешь крестить меня Духом Святым. Поэтому я обращаюсь к тебе, и ты не дашь, уже никто не даст. Но я говорю, я не знаю, как это делать. Я не имею ни малейшего понятия. И вот, значит, где-то я, наверное, часа два вот так ходил по комнате, перед Богом, все его убеждал. И вот я подошел к зеркалу и опять начал что-то Богу пытаться говорить. И вдруг я почувствовал, что у меня язык начал заплетаться. И вот действительно откуда-то изнутри, я не знаю, из сердца, или может из живота, пошла какая-то такая волна какой-то такой силы или энергии. И вдруг язык стал сам произносить какие-то странные, непонятные такие гортанные слова. Я напугался, говорю: Господи, что это такое, что за закавказский какой-то акцент. Но я понял, что Бог проявил в этом себя. И, я получил это крещение, и я стал говорить на другом наречии. Я говорю: Господи, как-то все очень странно. Оно, во-первых, вызывает очень много споров среди христиан даже. Огромное количество христиан просто его наречие не признают. И считают, что это вообще, во-первых, христиан это было. Вот. Много очень споров. Я говорю: зачем ты все это вот так придумал? А что мне Бог сказал, что это такова его воля. И это знамение близости с Богом, что Дух Святой живет внутри тебя уже. Ты с Богом, ты в Духе Святом. Ведь нас на земле ведет Дух Святой сейчас. Если так по-христиански сказать, сейчас Бог Отец и
Иисуса сейчас на небесах, скажем так, а на земле сейчас с нами работает Дух Святой. И вот Бог придумал, что вот будет говорение на другом языке. Он мне сказал, ну ты что хотел? Ну, шрам там на все лицо, или там цвет волос поменять, или цвет глаз другой, ну, что-то. Какое тебе было бы такое явление, что было заметно, да? Ну, вот Бог решил, что ну, вот такое вот явление. Это говорение на другом наречии. Конечно, я скажу, что я потом, наблюдая за христианами, я увидел, что ну, Бог все равно любит всех, даже те, которые не принимают крещение Духом Святым. Я видел, как Бог благословляет и этих людей. Он любит нас, христиан, такими, какие мы есть. Да, мы вот такие у Бога. Но я рассказываю то, ну, как меня вел и ведет Господь, что, какие я от Него получаю откровения и чему Он меня научает. Вы же, ну, вы поступаете так, как вам будет говорить Господь, и следуйте Ему. Следующий ролик я посвящаю ну, такой болезненной процедуре, как исповедание. Я просто расскажу вам, как это у меня все прошло. До следующей встречи.